Мы опять в магазине Леонардо. Ну вот, что я тут нашел. Такая. Сами, это что? Почитать пальчики. 3, 1, 4, 2, 5. Ну, классно. Это что? Надо перевернуто просто. Ладно. О! Там-пам-пам. О, павлин! Вот это павлинчик. Да вы? Скат. Скат, смотри. Реалистичный такой. И отсюда еще и касатка. А, касатка. Вот. Что, рыба пила? Классно. Смотри. Кашалоты. Смотри, кашалот. Гигантские кальмары. Тут есть. Это. Опять кашалот. Кит. Кит, вот. Кит. Кстати, тут еще кое-что нашел. Куда? Тут что? Ой, тут... это мелкий акулы. И осьминог. Я читаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все 8. Тут еще слоны. Крокодилы. О, это самое классное. Летучий мышь. Тут еще панды. Обожаю панд. О, пингвины. Пингвины тут. Пингвины там. Еще кое-что. Горилла. Горилла. О, пума. Олени. Еще тут тигр, лев, белый тигр, леопард, кенгуру и маленький щуке. Вот какой. Ладно, тут еще. Ну вот. Кто это? Это забыл. Забыл, короче. Ну, напишите в комментарии, кто это. Попугай. Это фламинго. Да, фламинго. Белые медведи. Ну, здесь и обычные медведи, я где-то видел. А Да, вон внизу там слоны, смотри, какие. Да, я показывал. А черепах я показывал. Черепахи. О, питон. Это не питон, наверное. Ладно, тут классные, реально звуки. Извините, но я не заканчиваю.